Всем привет, с вами Тори Бега! Сегодня я сделаю видеообзор, тетрадку для вырезок, Monster High, ну, видите. Я сделала тетрадку из Literal Spot Shop. Ну, как вы видите, конечно, я все не закрыла, потому что я не хотела закрывать таких миленьких сверков. Куалу и панду. Как видите, наверху надпись Monster High Герб. Так вот наклеечка. Тут тетрадь для... Я такая смешно написала. Вырезик. Вырезик. Монстр Хай смешно написала. Собственность там. Долеви. два, Такие две сережки. Черепками. От Фрэнки. И также такая рамочка. Фиолетовая. И такая, такое, такое вот сердечко классная. На обратной изображена Дракулаурская. Дракулаурская 1600. Ну, картонная вырезка. Питомец Эйби Шивер. Питомец Клео. Короче, вы знаете. Такие вот... Если неправильно назвал его имя, извините, пожалуйста. Потому что я точно не знаю. Почти всех питомцев сюда приклеила. Просто не хотелось весь пейзаж закрывать. Ну, просто хотелось закрыть вот это вот. Но не получилось. Но то, ну, то убрала там какой-то кружочек непонятный, но не красивый. Так, на самой первой страничке у меня написано. Привет! В этой тетрадке я буду приклеивать картонные вырезки из-под коробок, в которых лежали куклы Монстер Хай. Такая Дракула Это я приклеила наклейки. Швы А такие типа, цветочки из наклеек, которые входили в автоматическое моно, непонятные наклейки, я их сделала цветочками. Еще я буду приклеивать упаковки из наклеек Монстр Хай. Опять черепок такой и такие сердечки. Итак, Монстр Хай, я эту ошибку сделаю, приклеиваю другую. Это моя самая первая упаковка из-под наклеек Monster High. Я хочу кладину из коллекции музыкальный фестиваль. Ее рот и Ну вот, она просто упаковка такая, на уши старая. И такие сережки кладины. Так это выглядит. На второй странице у нас изображена клео. Это моя вторая упаковка с клео. Она нам Соне не нравится, но я хочу из ее из коллекции пижамная вечеринка. Это ее губы. Вот это она. ее тут все десячные, Это ее губы уже... Ум... Очень много ее. камни ну... камней. Вот, такие вот штучки. Ну, тоже мята уже. От пани Еще они Андерклауры, вы знаете, такие вот они пуговки тут от а пуговок, пуговок. Вот эм, такой лав, такие вот замки, такой черепок, это ее рот, это ее балл, это написано. Это моя третья упаковка дракулаура, она у меня уже есть, но я думаю, может, мне ее купить с коллекции пижамная вечеринка. Вот так это все выглядит. Еще тут изображена франкенштейн, который э, швы. Всякие этот клео. Я другие всякие всячи, такие наклеечки. Молнии. Фрэнки тут написано. Это четвертая упаковка с Фрэнки. Фрэнки. Соньки, она очень нравится. Мне тоже. Я хочу френки с коллекции пижамных членов Все это выглядит. Видите, она, видите, не надо. инструкция монстр. Хай. Ну, знаете, Ключ. тут даже ладно потом скажу в следующем видео ну вот я сделала видео обзор на мою тетрадку Монстер Хай всем пока с вами была Тори века подписывайтесь на наш канал ставьте лайки пишите комментарии не забывайте еще раз на нас подписываться я вас очень люблю особенно привет Марике маши